районе должно быть как минимум две школы. Расформировал эту школу. А там можно что -то сделать, чтобы належных условиях включалось? Значит, вы говорите о том, вернее, он говорит о том, что м -м, пан Арендарчук, он говорит о том, что э, там нужно ремонтировать печи. Да, нужно. Родители собрали эти деньги. 20 тысяч. Нужно было 21. 000. 20 тысяч. Они берут эти деньги, переводят в первую школу на ремонт первой школы. Теперь родители требуют верните наши деньги, потому что мы деньги давали для ремонта, э, для ремонта э, нашей школы. Родители красят эту школу. Родители за свои деньги. У нас же власть не дает. Мы вот все же татаряне знают о том, что э, э, о том, что все-таки родители собирают деньги на ремонты школ. От е, Світлана Петрівна, я до вас звертаюся. От ви, як член, як представник батьківського комітету 18-ї школи, там і ваші діти навчалися багато років. Е, якою є позиція батьківського комітету? Скажіть, будь ласка, ну і многі родителі і діти дуже проти того, щоб закривали 18 18-ту школу? Який аргумент? Какой аргумент? Во-первых, школа удобная. Она территориально очень удобная, уютная школа. И там и школьный сад очень хороший, родительский, педагогический коллектив очень хороший, уважительный. Удобно тем, что обучение в одну смену, только в первую смену. И, в общем, там очень близкий подход ну, вот, Учителей к родителям, и учителей к, ди, к детям контакт. Заявоспелкование да. хорошее, да? Очень близкое и, в общем, я мои трое детей выучились в этой школе. Я очень довольна этой школой и я очень против и против родителей, а потом как будут страдать дети, ведь это психологически как будет влиять на на детей, ведь они категорически против. Ну, всегда существовала там вот. Ну какая-то вот противостояние первой и восемнадцатой школы. Если их соединить, это что это будет и трудно родителям, и трудно детям, и трудно педагогам. Я считаю, что это а очень. Какие зря. из ситуации? Вот, Но, какие, вы знаете, что потребно была... сделать, чтобы сберегти 18 школу? Недавно была комиссия по этим печам. Из 21 печи пригодны только 5 то есть отремонтировать 16 печей. Там, в общем, только их перебрать и сложить по новой. Ну, плюс добавить там мешо, машину, песка машину, там э, глины. И все это сложить. Там у нас есть, рядом за школой живут отличные специалисты, лучшие печники города. Все это, это разрешимо, и не такие бешеные деньги нужны для ремонта в школе, как говорят начальство. Да. Ну, ну что еще? Сейчас аргументируют тем, что мало детей. Да, сейчас идет мало детей в школу, потому что пошел слух, школа будет закрываться. Родители, естественно, беспокоятся и забирают документы со школы. И спрашивают многие, хотят, чтобы дети учились в этой школе. Ну, вот, залишилось буквально, я не знаю, два недели до, до 1 версия да. и, да. и в результате? Получается очень мало. Там порядка 12 человек в первый класс набрали, потому что и родители возмущаются. Они хотят, чтобы дети шли в 18-ю школу учиться. А вынуждены в первую... Вот не хотят дети идти в первую школу. Вот 32-я, 3-я школа, 6-я школа. Все, которые идут за маленкой, это же транспорт. Это и накладно, ну, вот это и неудобно. Да. Это, это, я считаю, что это очень даже неправильно делается. Потом, это же историческое построение, это же самая первая школа в городе. Она построена в 1898 году и она как историческая ценность архитектурная должна было сберегти, быть, надо было бы ее Я сохранить. Я думаю, что Александр Петрович сейчас подсумует то, что мы говорили про работу трамвайного троллейбусного управления, про проблему и про школу. От, позиция громадской платформы Легион поняла. Надалі ви будете теж от, продовжувати відстоювати свою точку зору, свою позицію відносно цих е, двох е, об'єктів ТТУ. І які ваші подальші дії у вирішенні цих проблем? Ви знаєте, э, Нам повинні дати власті, але Вони нам не дають. Є нормативи 30 днів, вони цього не зробили. Вот. Далі ми будемо, э, У нас є право законним здесь. отстаивать и школу и ТТУ, значит на слова, которые, допустим, нам говорят, то есть они манипулируют мнением, вот они рассказывают о том, что э, там невозможно учиться, они рассказывают нам, что это все временно, но нету ничего постоянней, временных вещей и э, те слова, которые они говорят, ну э, знаете, есть люди, у которых отсутствует э, дар отсутствует дар видеть правду но зато какой искренностью дышит их ложь вы понимаете они им глубоко начихать на наших житомирян им на ветеранов э, на инвалидов на тех людей которые не смогут пользоваться этим транспортом на детей как мы видим нужно обратить внимание на то что в преддверии выборов началась манипуляция э, вот этим имуществом имуществом общественности города житомира Почему в прошлом году не было таких проблем? Почему в прошлом году не было? Три года назад, четыре года. То есть проблемы как бы не было. А тут вдруг появилось. И именно сейчас. Значит, власть, уходя, хочет э, лишить житомирян, лишить детей, земли. И она обязательно под на куда-то уйдет. Это однозначно. Идет теневая продажа таких объектов, как 18-я школа, теневая продажа ТТУ. И это нужно говорить. Олександр, тому що е, люди должны об этом знати. Про те, що mm -hmm. яким чином йде продаж землі, це прерогатива правоохоронних органів. Тим часом ми будемо завершувати нашу передачу. Ось сьогодні ми намагалися не бути суддями, а лише розставляти крапки на «і», даючи можливість і висловитися і гостям студії, і представникам влади. На этом наша передача «Крабкинади» завершена. Дякую вам за увагу, шановні друзі. До нових зустрічей в ефірі. До побачення.